Так, народ, всем салам, очередной видос. Появилось небольшое брынчание на кочках сзади. Получается, загнал на подъемник, посмотрел. Разбились, получается, передние саленблоки. Ну, никак не разбились, а ну чуть-чуть подушатались, конечно. Передние саленблоки продольных тяг. Вот так они выглядят. Взял вот такую фирму. Сейчас поменяем. Потом ощущения скажу, результат есть, нет. Получается, брынчание небольшое пошло. И как мне объяснили, машина кряжется от них. Ну, то есть при поворотах. Ну, как-то вроде бы сильно не замечал. Ну, посмотрим. Если будет результат, сейчас скажу. Ну, сейчас запихаем. Вот он новенький стоит. Спереди получается. Так, ну что сказать. Поменяли мы их, короче, сейчас вот по трассе немножко дал пропизду новей. Блин, то, что кряжется больше, меньше, честно, от этого я не заметил. Да, кстати, я там в видосах не говорил, но получается, как вам правильно сказать, передние саленблоки задних продольных тяг, у меня были разбиты. Ну, получается, на кочках вот они бринчат немножко. У меня была именно эта проблема. Все, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.